Здравствуйте, дорогие друзья! Я рада вас приветствовать на моем канале. Сегодня в данном видео я делаю незабываемо вкусный, очень быстрый и очень эффектный в разрезе торт «Карусель». Торт получается нежнейшим, без преувеличения, тает во рту, готовится, несмотря на всю сложность его разреза, внешнюю такую, очень просто и быстро. Все покажу и расскажу в данном видео. Готовить его будем с шифоновым бисквитом внутри, нежнейший. Корж будет внутри у нас использоваться. Для него мы разделяем сейчас 6 яиц на желтки и белки. Так будет удобнее нам взбивать. Сейчас желтки сразу же перемешиваю, чтобы пленочки разбились и они не покрылись корочкой, пока мы будем взбивать сейчас белки, потому что белки нужно взбить будет в первую очередь. Итак, в 6 белков добавляю щепотку соли, 8 грамм ванильного сахара. И от общего количества сахара 140 грамм, здесь я буду использовать на весь этот корж, добавляю 1/3 в белки и взбиваю примерно 3 минуты всю эту меренгу. Дольше взбивать не нужно. И начинаю сразу же взбивать желтки. Пики у белков должны вот так подрагивать, это нормально, это так и должно быть. Весь оставшийся сахар постепенно я ввожу в желтки и взбиваю желтки примерно также около 3 минут со всем оставшимся сахаром. Яйца здесь я использую среднего размера, весом без скорлупы примерно по 50 грамм. Комнатной температуры яйца использую. К желткам добавляю 60 мл молока комнатной температуры и 60 грамм растительного масла без запаха. Все это просто перемешиваю, ничего уже дольше не взбиваю. Просеиваю в эту смесь сейчас 110 грамм муки и 3 грамма разрыхлителя. Это примерно 1 чайная ложка без горки. Просеиваю, заметьте, всю сухую смесь именно к желткам. Все это просто сейчас перемешиваю на невысоких оборотах миксера до однородной массы. Миксер мне здесь больше не понадобится. И я вмешиваю всю меренгу, всю белковую массу к желткам. Вмешиваю очень аккуратно, круговыми движениями, чтобы не осадить белковую массу. Духовка у меня уже разогрета на 170 градусов Цельсия. Выпекать я буду на режиме вверх-вниз без конвекции на среднем уровне этот корж. Противень стандартный 42 на 32 сантиметра. Выкладываю сразу всю массу. Пергамент у меня здесь силиконизированный. Если же у вас не силиконизированная бумага для выпечки, слегка ее следует смазать растительным маслом без запаха. Аккуратно распределяю по всему пергаменту, чтобы корж у нас был максимально ровным. Это тоже важно. Я разравниваю шпателем. Вы также можете и ножом разравнивать, если у вас нет шпателя. Все на ваше усмотрение. Убираю выпекаться примерно на 25 минут. Духовку во время выпекания, естественно, не открываем. Как только у меня испекся корж, я тут же достаю его из противня. Еще в теплом виде переворачиваю его на другую сторону. Сразу же снимаю с него бумагу для выпечки. Ничего здесь ждать не нужно. Так как пергамент силиконизированный, очень хорошо он отстает от коржа. Сразу же еще в теплом виде сворачиваю его вот таким образом, чтобы он принял форму рулета. Даю ему в таком виде полежать буквально пару минут на столе. Как только вот прошло у меня буквально пару минут, разворачиваю его и даю ему полностью остыть, так как он еще теплый у меня этот корж, под полотенцем кухонным, чтобы он полностью остался как бы влажным, чтобы он ничуть не высыхал, чтобы вся эта влага, которая из него будет выходить, осталась под полотенцем. Я, конечно, здесь все это сокращаю во времени, но я думаю, что я понятно объясняю. Вот эти вот бортики я срезаю. Сейчас делю его на 8 полосочек по 5 сантиметров. Если вы будете использовать то количество ингредиентов, которые я указываю в рецепте, также такое же количество ингредиентов, указанное для крема, у вас получится тогда в диаметре этот широкий рулет примерно 23 сантиметра. Приготовлю быстрый крем.
Здесь у меня 300 мл очень хорошо охлажденных сливок для взбивания жирностью не менее 30%, 16 грамм ванильного сахара, 80 грамм сахарной пудры, 300 грамм охлажденного творожно-сливочного сыра, 250 грамм охлажденного сыра маскарпоне. Все это взбиваю сейчас до мягких пиков. Добавляю туда 2 столовые ложки с такой небольшой горкой какао-порошка для выпекания. И взбиваю теперь эту массу полностью до устойчивых пиков. Здесь какао будет у нас выступать в роли своеобразного загустителя. Крем будет очень устойчивым, красивым и в то же время необыкновенно просто вкусным. Готовится буквально за 5 минут этот крем. Итак, сейчас сразу уже на разрезанные эти полосочки я наношу удобнее всего, чтобы был ровный у меня слой крема из кондитерского мешка. Этот крем разравниваю все это шпателем. Небольшую часть крема, там буквально пару столовых ложек, я оставлю для того, чтобы мне потом уже соединить шоколадные коржи и этот рулет. Таким образом, сейчас собираю всю начинку. На данном этапе вы можете собирать это все просто на каком-то блюде, оно нам потом уже не понадобится. Здесь я просто на одноразовой подложке собираю. И сразу же можете это поставить уже в кондитерское кольцо для стабильности. И убираю это все в холодильник примерно на час, может быть на 1,5. И тем временем я приготовлю шоколадный корж. Готовится он очень просто и быстро. Для шоколадного коржа нам понадобится 110 грамм муки, 20 грамм какао-порошка и 5 грамм разрыхлителя. Все это я перемешиваю и пока что отставляю в сторону. 2 яйца среднего размера комнатной температуры, щепотку соли, 8 грамм ванильного сахара, 80 грамм сахара. Перемешиваю все просто большим венчиком. Вы можете перемешивать здесь и миксером. 80 мл молока комнатной температуры и 40 грамм растительного масла без запаха. Все перемешиваю. Как я уже сказала, при желании вы можете все это взбивать миксером, но это особо не повлияет на результат. Просеиваю туда всю сухую смесь. Духовка у меня уже разогрета на 170 градусов Цельсия. Выпекается корж буквально за 20 минут. В качестве формы для выпечки я использую здесь раздвижное кондитерское кольцо. Застелила его фольгой. Кольцо в данном случае выставлено на диаметр 23 см, что соответствует форме для выпечки обычной с дном на 24 см в диаметре. Убираю выпекаться на 20 минут при температуре 170 градусов Цельсия. Режим вверх-вниз без конвекции. Итак, корж у меня испекся. Сразу же, как могу только дотрагиваться до этого кольца, освобождаю корж от формы. Еще в теплом виде разрезаю его на 2 коржа. Нижний корж, который у нас был дном, также я его буду использовать в качестве дна для тортика. Начинка у меня уже схватилась. Вот этот крем шоколадный я также убирала в холодильник остаточки. Сейчас я также смазываю верхушечку и прикладываю к ней сразу мой корж, свежеиспеченный. Он, конечно же, остыл у меня до комнатной температуры. Здесь понадобится либо блюдо, либо еще одна вот такая одноразовая подложка для тортов. Это уже на ваше усмотрение, на чем вы будете собирать. Ставлю уже все это в кольцо и убираю в холодильник буквально на полчаса, чтобы все это схватилось. Приготовлю светлый крем. 250 мл очень хорошо охлажденных сливок для взбивания жирностью не менее 30%, 8 грамм ванильного сахара, 50 грамм сахарной пудры и 250 грамм сыра маскарпоне, тоже охлажденного. Взбиваю до устойчивых пиков. Выкладываю этот крем в кондитерский мешок. Наношу крем уже примерно 8 мм толщиной, здесь у меня будет этот слой. Выкладываю, делаю бортик и выкладываю на него сейчас примерно 250 грамм свежемороженой малины. Можете использовать любые ягоды, можете свежие ягоды, можете клубнику здесь использовать. Все на ваше усмотрение, все, что вам нравится. С малиной изумительно вкусно получается. Можете вишню также использовать. Консервированные можете использовать ягоды, какие вы любите.
Крема здесь не будет много, крем нежнейший. Идеально подходит он и по консистенции, и по сладости к этим кислым ягодам. Остатками крема сейчас я выровняю боковины торта, то есть малина у нас полностью должна закрыться кремом. Сразу хочу ответить на вопросы в комментариях. Если вам этот крем покажется не совсем бюджетным, естественно, ссылочки на бюджетные варианты кремов я вам оставлю в описании к данному видео, в инфобоксе. Можете пройти по этим ссылкам и приготовить по тем рецептам, которые я даю, очень разнообразных бюджетных кремов. И тогда следует этот корж и нижний и верхний пропитать. Средние коржи пропитывать не имеет смысла. Вырубаю кольцом 20 сантиметров, здесь я выставила в диаметре вот такой корж. По 1,5 сантиметра у меня будет отступление с обеих сторон. Измельчаю сейчас вот эти вот остаточки, ими я посыплю боковины тортика. Вы можете этого не делать, если вы хотите, допустим, ганашем покрыть полностью этот торт, украшать под мастику. Все, что вам нравится, тогда не следует обрезать вообще этот корж. Я просто украшаю вот такими завитками из шоколада. Это все на ваше усмотрение. Здесь посыпками, можете орехами посыпать. Все, как вам нравится. Буквально здесь у меня 15 минут он постоял в холодильнике. Разрезаю его сразу же. Торт нежнейший получается. Если ему дать ночь постоять в холодильнике, разрез будет еще более ровным и красивым. На следующий день он становится еще более стабильным. Торт тающий буквально во рту. Как я уже сказала, этот торт можно украсить совершенно по-другому. Не посыпать его никакой посыпкой, а также его возможно покрыть ганашем, его можно также покрыть шоколадной глазурью. Посмотрите, как нежно он надламывается вилкой. Какой нежнейший тортик, буквально тающий во рту. И я надеюсь, что видео было полезным и познавательным. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Я всем желаю больших успехов и до встречи в новых видео.